Газик. И вот так вот постоянно он любит на ноги залазить. Даже когда в ванной стоишь, там зубы чистишь, он обязательно залезет на ногу. Не знаю почему, но ему так нравится, да? Газик. Газик, ты чё? Я его назвал Газиком в честь маленького пузырька, ну, который в бутылке с водой присутствует. Он просто, как мне показалось, похож. Но, к сожалению, он не знает, как его зовут, потому что он даже сейчас меня не слышит. Да и не понимает, наверное. Сказал бы хоть на камеру что-нибудь. Ты чё, как не человек? Кстати, для тех, кто не знает, это водная черепаха, потому что у него вон лапки какие. Водные, да еще и хищные. Лапы как ласты и ногти убийцы. Вот. Но дома сейчас вода кончилась, поэтому он пока что притворяется сухопутным. Целый пакет сухарей. Ощущаю себя так, будто я кому-то посылку на зону собираю. Не надо, не могу. Больно, попробуйте. Больно, это не больно. Ай! Ай-яй-яй, вот так делать не надо. Сегодня 1 февраля, и не буду скрывать, сегодня безумно тепло. Если до этого было минус 25, то сегодня всего лишь минус 8. И мне по-прежнему безумно холодно, потому что я оделся гораздо легче. И на мне куда меньше одежды, чем в прежние дни. Поэтому я как мерз, так и продолжаю мерзнуть. Ну и вот закончился 1 февраля, и поэтому пока. Ах, да. Сегодня у меня мама татуху уже забивала. Я еще не забил, а она, главное, уже забила. Ну, потому что она, грубо говоря, всю жизнь хочет. А у меня пока такого желания нет, поэтому я шибко не тороплюсь. Как сбрендит в голову, так обязательно сделаю. А теперь все, пока.